Депутатские бои, как и проплаченные митинги, давно уже стали нормой в стране, которая так рвется в Европу. Верховный колизеи и народные гладиаторы чуть ли не каждый день привлекают к себе внимание зрителей. На этой неделе опять главный удар на себя героически приняло лицо Олега Ляшко. У него, кстати, среди бойцов восьмого созыва больше всех официальных поединков. Получал радикал много, бывал и в нокдауне, и в нокауте. Сам, правда, не нанес ни единого удара. Видимо, для него все-таки важно не победа, а участие. Оба! Какой красавчик! бой, как краса! Отработанный, четко отработанный кросс. Справа, В Пору создавать отдельную депутатскую лигу по боям без правил. Мы, посоветовавшись с профессиональными спортсменами, составили свой рейтинг драчинов с мандатом и выяснили, кто же из них лучше других держит удар, ну а кто лучше его наносит. Какая же фракция победит в групповой сходке и кто из избранников достоин поднять на своей головой чемпионский поезд по версии секретных материалов. Это давно стало нормой нашей законодательной власти. Как будто бить морды друг другу – часть их работы. Они превратили парламент в настоящий колизей. Это тревожный звеночек, я уважаю. Бои между гладиаторами с неприкосновенностью вспыхивают по любому поводу. Секретные материалы сделали свой рейтинг бойцов с мандатом. И помог нам в этом профессионал один из тренеров братьев Кличков Владимир Прокопенко. Он уж точно разбирается в ударах. Опа! Прямо в челюсть. Очень хорошо поставленный правый боковой. Главный драчун парламента это Олег Ляшков. Он, правда, не так боец, как Груша. Его лицо чаще всего принимает на себя кулаки политических оппонентов. Ну, готов к удару, видишь, смотри. Готов, да? Да, он встал уже в стоечку. Mm -hmm. Идет, ну, легко. О, о, сейчас прямой удар как раз. Вот, что через... это, смотри, а что это а, там? Ну, это уже <laughs> нокаут, а не нокдаун. Опа, все, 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 держать, держать человека. А мог ли э, Олег Валерьевич избежать это? Мог бы, конечно. Методом отбива или просто сдержать эмоции. Ну, это ж там, видать, не принято у них сдерживать эмоции. Я Олег Ляшко. Но Ляшко украинский политик. А не боец. Ляшко что -то не то сказал. Ляшко сказал чистую воды правду. Бойко летает в Москву через Белоруссию. Это все прекрасно знают. Чего они ездят по Москве, и до сих пор не в тюрьме? Он понимает, для украинского политика оплеуха перед камерами – хороший пиар. Опа! Прямо в челюсть. Очень хорошо поставленный правый боковой. Это все говорит о том, что человек тренированный. Руки забыли. Это профессиональный вообще удар? Удар, конечно, профессиональный, хорошо поставленный. Четкий удар на, на, добивание, на добивание врага. Мало. Ляшко просит добавки. Добавьте мне хвилину. Вот надо было, Ляшко, наверное, тренироваться в детстве, правда? Ага. А вот спортом. Так. Хотя бы спортом. Там, например, на дальней или ближней дистанции кроссы бегать. Сразу раз, развернулся и рванул подальше от противника. Если нет здоровья, отбиваться. Андрей, отпусти меня. Если выведенный из себя Апоблоковец Бойка работает руками, Парасюк любит пораспускать все свои депутатские конечности. Одинаково хорошо он работает и ногами, и руками. Кто такие, И правую, и левую. И... Также Парасюку нет равных не только среди своих коллег, но и среди их машин. Шаразочек за Донбасс! Что-то из ряда уже тайского бокса или кикбоксинга. А может даже у Шу Саньда. Да, не позволили дальше продолжить бой. Генерал СБУ тоже, видать, со спортом-то не дружит. Да. Конечно, мог бы поставить блок. Я бы не сказал, что я там такой, знаете, супер боец. Ну так, как колись на улице навчали. В детстве так и зараз. Ты кто такие? Самой длинной схваткой в парламенте считается поединок Егора Соболева и Вадима Ивченко. Бой хоть и длительный, но скучный. Опа, опа, правый прямой хорошо. Видишь, нырочек ушел, а это просто махач. Видать, хорошо отработанные спарринги в генделах где-то или в колуарах. За портьерами где-то в ресторане. Вот это не. А Соболев, да, это Егор Соболев. Ну, вообще-то дух присутствует. И воля к победе тоже самое. Ну, слабенький в подготовке. Это главное, да, как вы думаете? Конечно. Весибулярный аппарат плохо работает. У... у Соболева, да? Да, трошки так. Трошки пошли. Подустал. А вот самый нескучный бой под куполом состоялся в прошлом декабре. Боец Николай Барна сначала ну, что, удачно что, подарил что, да, сопернику Розы, а потом неожиданно совершил сложный захват. Но в ответ получил значительно больше, чем ожидал. В результате за этот проигранный бой его дисквалифицировали на пять заседаний парламента и выгнали из фракции. До этого поражения у Барны случались и громкие победы. В сентябре 2015 года между Олегом Барной и радикалом Юрием Чижмарем состоялся бой за чемпионский пояс. Тогда Барна явно победил, сломав сопернику ребро. Наблюдать за депутатскими сражениями, конечно же, смешно. Но вряд ли их поведение достойно уважения. Все понимают, что они на самом деле плохие бойцы. Правда, основные функции у них получаются еще хуже. Это тревожный звеночек, я уважаю.